И всем хай, братва, с вами Касик Дофиник, и сегодня мы с вами в честь 100 подписчиков делаем продолжение метели. Так, берем сегодня Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Метель Рано 1, утром я точнее. собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Попался! Так, он, ребят, немножечко не понял. Сейчас я понял. Я просто не знаю эту главу. Все, как говорится, в первый раз начинается. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Я случайно облокотилась на горячую трубку и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был. Видимо, показалось. Попался! Так, ладно, ребят, давайте другую главу попробуем. Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Мы уже за нее играем, я так понимаю. Лом. Попробуем. Что мне надо делать?
Так, болтон. Где же этот болт? А, вот она, отмычка. Нужно поскорее найти выход. Угу. Твою же. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, все окей. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Блин. Не закрыли ящик. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Так, ребят, дубль номер 2. Закрываем. Теперь делаем вот так. Нет. Что за шум? Сейчас он ничего не должен заметить. Долбаный компрессор. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. А вот он откуда выходит. Так, он, получается, выходит, если оттуда. А если попробовать его закрыть? Точно, ребят, я придумал. Твою же. А что за черт?
Угу. Пока что нам будет с компрессором возиться, я выйду из двери. Долбаный компрессор. Да выходи. Ребят, дверь не открывается. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Как я попробую. Так, в менюшку выходим. Начать игру за Аланом. Сегодня работа немного затянулась. Так, считать их еще не будем. Вот за него уже, ребяточки, можно пройти. За него я уже знаю, как проходить. Нужно выбираться отсюда. Так, здесь мы должны кирку скрафтить. Если... Опа, молоток. Черт! Что это за шум? Так, вроде бы все на месте. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Угу. Так, все, он ушел. Ключ. От чего же этот ключ? Ребят, реально напишите. Опа, не поддается, может. Опа. Чуть за веревочка. Дверь с электронным замком. Ну, откройся. Стоп. Это север, запад, восток, юг. Восток и юг. Запомнили, это север, запад, восток и юг. Опачки, ребята. Сейчас где-то у нас тут был молоточек.
Опа, 3, ребят, цифра. Девять. Вот. Пилка по металлу. И изолента. Ну зачем же нам это все? А вот. Только сейчас увидел. Да, ребят. Угу. Пилим. Ну, цепочка. Нет, Мгм. нет. Кто это там шумит? Так, вроде бы, ребята, все на месте. Да, ребят, вроде бы все на месте. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. А как эту веревку-то убрать? Вот в чем смысл. Как ее убрать? Ребят, ну смысл-то и есть смысл. Так, дверь. Нет, нет. Кто это там шумит?
Что за баг? Вот что за баг. Ладно, ребят, сегодня мы с вами поиграли в метель. Всем спасибо, всем удачи, всем пока-пока. И всех поздравляю со 100 подписчиками.